Свой местный чемпионат по зимнему дрифту на льду в Ульяновске существует уже несколько лет и стабильно пользуется популярностью. За 4 года организаторы сменили место проведения и название, но главные составляющие гонок остались неизменны – лед, свист покрышек и любовь к российским автомобилям. Когда я только начал заниматься дрифтом, у нас на Свияге на воде была трасса, но это было достаточно проблемное место в том плане, что из-за погоды туда не выезжала техника. Мы с другом съездили в Красноярск, вдохновились трассой Красноярское кольцо и решили создать копию такого кольца у нас в Ульяновске зимой. Сейчас под колесами гонщиков новая трасса. Небольшая, длиной всего около километра, но, как того требует дисциплина, с крутыми поворотами, да и гонщики всегда на виду. Тренировки на льду проходят регулярно, соревнуются в несколько этапов. В этом году их 6. Трассу проходят парами, крутые виражи машины преодолевают с минимальным боковым интервалом. Выглядит захватывающе и очень опасно, но, по словам организаторов, риски на гоночной трассе минимальные. Есть большое общество ребят, которые гоняют по улицам. Как раз наша миссия трассы, в том числе, привлечь их сюда, потому что это, так сказать, безопасная среда, где ты можешь показывать все, что ты можешь, без ущерба, кому-то не было, только машины страдают и все. За годы существования соревнований вокруг них уже сформировалась определенная комьюнити. Есть как любители покататься для развлечения, так и те, кто совершенствует мастерство с прицелом на профессиональные заезды. На руку растущей популярности играет относительная дешевизна. Спорт народный, больших вложений от гонщика не требующий. Стоковым «Жигулям» требуется всего несколько модификаций, и можно участвовать. Базовую конфигурацию машины построить, не считая ее покупки, мне кажется, можно уложиться 100% до 100 тысяч, сделать ее достаточно конкурентоспособной, чтобы ехать на любительских соревнованиях. Есть и призы. Помимо кубков за победу в сезоне, на каждом отборочном этапе лучшие гонщики получают сертификаты от партнеров соревнований. Суммы небольшие, но для настоящих фанатов автокультуры награда – хорошее подспорье в модернизации своих машин. В мечтах у организаторов найти подходящее место для заездов и в летний сезон. Одно из главных препятствий – сложившийся вокруг дрифта мифический ореол опасности, развенчать который они хотят на своем примере. Антон Кузьмин, Максим Архипов, репортер 73.